Друзья, всем привет! Вы находитесь на канале мотоателье Ретро-Иш, и сегодня мы будем собирать нестучащую вилку на мотоцикл Иш 5 модели. Многие писали в комментариях, что не знают, почему вилка не стучит, как это все работает. Вилка у нас не стучит, друзья. Вилку мы без вас, без видео разобрали, помыли, все сделали. Я думаю, это ни к чему вилку разбирать так. Вилка у нас, друзья, не стучит из-за вот этой пружинки. Вот такая вот у нас пружиночка установлена в штоке. Это наш шток 2006 года мотоцикла. Готовим детали к его сборке, поэтому вот решили заснять такое видео. Вот кому интересно, диаметр пружины у нас 15 мм. Ну, внутренний диаметр тут померить тоже можно, в принципе. Сколько он будет? Внутренний диаметр около 10 мм в среднем получается. Потом и длина у нас пружинки 21 мм. Ну, 21-37 вот миллиметра. Пружинка у нас подкладывается вот сюда, то есть между поршеньком и самой гайкой, которая у нас удерживается в корпусе. То есть вот сюда она закручивается в этот корпус. Чтобы ее установить, у нас вот пружинка установлена с завода, достаточно сточить вот это место на наждаке банально, аккуратненько, то есть не задев вот поршенек. Стачиваем ее, потом устанавливаем все на место и делаем капельку сварки полуавтоматом. Пружинку лучше использовать всего от пружины сцепления ТЖ. Вот она у нас по диаметру в принципе схожа, 16,1 мм. Внутренний диаметр у нее 10,5 мм. Ее мы пилим. Вот она 34 у нас идет с завода. Нам нужно сделать, условно говоря, ребята, сколько тут? 21 мм. То есть отпиливаем ее и устанавливаем ее сюда. Вилка не будет стучать. Но вилка, как бы, друзья, стучит не по этой причине, а потому что у вас гидравлика уже не справляется, изнашивается сам вот этот гидравлический цилиндрик, изнашивается поршенек, поэтому какое масло вы не заливаете, у вас вилка все равно стучит. Так что если у вас вилка уже изношена, то в принципе, ну, если вы просто не хотите, чтобы она стучала, то подкладывайте пружинку, а так в принципе она, ну, некоторое время все равно с завода она не стучит. Ну, небольшой промежуток времени, там буквально 1000. Сейчас мы начнем собирать вилку, друзья, покажем, как это делается. Первое дело, берется вот этот гидравлический цилиндр, вставляется сюда наш поршенек, пружинка вот сюда так вот закидывается, и все это дело закручивается. Так, это закручиваем. Все, друзья, детали должны быть вымыты. Все чистенько должно быть, вам будет приятнее собирать, никаких проблем не возникнет. Далее мы устанавливаем нашу пружинку. Пружинку сжимаем. Вот так вот куда-то упираем и сжимаем. И закручиваем. Сильно не закручиваем, ее все равно надо будет разбирать. Вот ее наживили вот так вот. Вот у вас такой вот узелок получился. Далее у нас, друзья, на гидравлическом цилиндрике есть такой вот пиптик. То есть вот такой штифтик, я не знаю, как хотите, так его и называйте. Вот он торчит у нас. Этот штифтик у нас должен попасть в стакане, там есть отверстие небольшое. То есть устанавливаем это туда. И вначале мы закручиваем болтик, то есть наживляем болтик, потом крутим и попадаем. Болтик у нас, друзья, идет. Делаем болтик. Вот у нас болтик. С ключиком на 11. У вас будет 90-е года, на 2000-х годах стали ставить вот такой болтик уже с ключиком. Здесь, в принципе, практичнее. Головка на 10, я думаю, есть практически у всех. То есть просто ловим вот в этом месте. Находим отверстие. Вот немножко упали. Ищем и ищем там, чтобы у нас совпало, попало в пазик. Крутим его там. Вы почувствуете вот это попадание. Бывает это не с первого раза получается. Вот все у нас попало. Вот. То есть почувствуйте, прямо у вас вилка отсадилась чуть-чуть ниже. Далее мы это все дело затягиваем. Ну, это нужно покрепче затянуть, я еще протяну потом. Просто на видео не хочу ходить за этим заворотком. Далее мы разбираем все это, нашу пружинку. Достаем пружину. Достаем. Это нам нужно для того, чтобы мы прокачали саму систему. Далее мы заливаем 175 мл масла. Масло можно заливать практически на любой вкус. Если у вас вилка не будет работать, то она не будет у вас работать с любым маслом.
Можно купить вилочное масло, можете купить матюль, можете что угодно купить, но если у вас гидравлика уже изношена, то работать она у вас не будет. И начинаем ее прокачивать. Работать это должно вот следующим образом, то есть вы опускаете вниз, у вас должен шток идти без усилия, поднимаете вверх, идет с усилием. И вот в зависимости от того, какое у вас усилие, от этого и зависит у вас, насколько будет вилка не стучать. То есть если у вас на выходе штока усилие будет большое, то соответственно стука никого не будет, гидравлика весь удар задержит и вся. Если у вас вилка пустая, соответственно, либо гидравлика не работает, вилка у вас уже начинает стучать. Далее мы уже устанавливаем пружиночку. Аккуратно все это делаем. Пытаемся не облиться маслом. Вот идет вот такая шайбочка. Потом идет гаечка на 13. Все, гаечку мы наживили. Закрутить ее нужно потуже. Если у вас пружина уже сильно просевшая, то можно вот под пружину подложить какой-то кусок трубы, либо вытащить только какую-то оправочку. И контрагаем. Вторая гаечка вот. Все это дело контрагается. Берем два ключика на 13. Чик. И все это дело. А у меня 1 на 12. Не тот взял ключик. Все, затягиваем. Так. Далее нам, друзья, нужно все это откладываем пока в сторону. Устанавливать можно, установить нужно текстолитовую направляющую на трубу. Труба, в принципе, друзья, должна быть хотя бы вот примерно в таком состоянии, чтобы вилка работала. Все, вставляем сюда направляющую и устанавливаем сюда нашу трубу. Направляющая у нас новая. Нижнюю направляющую тоже можно поменять, если она у вас изношена. Там снизу идет керамическая направляющая, стоит по стопорным кольцом. Далее мы, друзья, устанавливаем новую гаечку с сальником. Гаечку сальника можно установить с помощью вот такого пластикового краечка. То есть надеваем ее сюда, вот так вот кусочек пластика, обертываем и пропускаем через них сальники, чтобы сальники ваши не завернулись. То есть вот так вот пропустили, чик, и вот все. И вот сальник не завернутый, никаких проблем нету. Устанавливаем стаканчик. Стаканчик устанавливаем. Закручиваем наши пировки все аккуратненько. Закручивать нужно всего за нижнюю часть, чтобы вы ничего не помяли, ни трубу не сжали, ничего. Труба тоже тонкостенная достаточно, можно сжать. Берем ижевский ключик, вот такой с надписью ИЖ, и затягиваем его. Затягивать сильно не нужно, подтянули от руки. Далее устанавливаем пробочку. Можно немножко подконтрагаять все это дело. То есть достать все это, подтянуть гаечку и закрутить пробку. Вот пробку закручиваете, вот, и у вас пирог готово. Вот у нас так вот работает вилка, друзья. Я это уже докручивать не буду. Вот мы еще вот эту уже собрали вилку. То есть самая банальная проверка. Упираем ее в бетон куда-нибудь, в деревяшку. Вот. То есть она у вас плавно возвращается обратно. Если она у вас будет скакать и прыгать сразу же, то значит у вас гидравлика не работает. Можете поставить обратно пружину, стучать, конечно, она у вас не будет, но как бы только звук пропадет, то есть вилки самой не будет. Вот так вот, друзья, у нас получилось перебрать с вами вилку. Всем спасибо за внимание, до новых встреч.